фокус хочешь покажешь? Не надо. Не надо фокусов. Всем привет. С вами канал Трубочист Алекс, Григорий, Илюха. Сегодня мы приехали на объект, где телефон ровно держи, где не работает печь. Заказчик пользовался этой печью много лет. И тут пару лет назад он перестал ей пользоваться, потому что она начала в каком-то месте дымить. Звонил во многие компании, звонил печникам напрямую, никто не захотел этим заниматься, потому что люди не умеют, люди не знают. Какую-то мелкую работу они могут провести, сделать какое-то обследование, узнать, выяснить причину не работы теплоагрегата, в данном случае это печь. Заказчика нам передала компания Fineline, Растин. Заказчик как-то вышел на них, хотя они не занимаются печным вот этим всем делом. В общем, пойдем смотреть, что у нас там с печкой, что у нас там с трубой, будем выяснять причину. Сейчас мы с собой берем штанги, сейчас мы берем с собой эндоскоп, кусочек пленки сейчас Илюха отрежет, и, собственно, пойдем уже работать непосредственно на объект. И сейчас я вам покажу вот эту печь. Ну, я смотрю, тут будут простые. Пойдем. Здесь так скромненько. Туда лезть надо будет, смотри, канал 250. Лучше залезть отсюда, чем оказалось, что это не печка. Сейчас просто по сантиметру пойдет. 250. В принципе, если вот так, то видно. Вот он когда близко приближается, понятно, видишь, они все высыпаны. Ну да. Вот еще одно. И прям, буквально оно пошло. И вот так вот по каждому ряду лезь вверх и вращай камеру. Было сейчас. Вот то, что впереди мы видим. Свежий отколовшийся раствор. Вот это вот сейчас с правой стороны. Я его в металл засанировать и все вокруг. Назад чуть дай. Покруче. Таким образом, кто-то там. И это что, 4 метра, да? Это, да, 4 метра. Нет раствора. Куда сюда выбрался? Сейчас засветлит. Надо понять, что с этим делать. Вот здесь и в углах, и так по прямой. Так, предварительное решение. Да, предварительно, вон вся шахта, все швы, видно места свежие, то, что раствор оттуда вывалился. И после этого камином, естественно, не пользуюсь, потому что дымом пахнет. Так он уже 2 года стоит. Но это и так понятно, что там паутина есть в канале. А решение предварительное? Нужно делать санацию. Вопрос чем? Нужно делать санацию. Потому что он ровный, это как бы, неплохо. Плохо только, что он худой. Вот что же откололось. Да. Пока отец там заказчику объясняет всякую штуку, всякую вещь интересную, мы с Илюхой сейчас будем считать, какие кирпичики, что там с ними делать.
Будем делать санацию канала полимером, фронтфлексом. Вот, диаметр шахты 25 на 25, то есть 250 на 250. Высоту я сейчас померяю. Нужно будет делать разбор кирпичной части, очага, камине. И все, и дать предложение заказчику. Сейчас пойду померяю высоту. Все, завтра посчитаю. Заказчик уже согласен на все. В общем-то, вот я примерно рассказал, что как заказчик уже согласен. Вот, а завтра посчитаю предложение. Ну и, собственно говоря, это предложение, цену этого предложения, наверное, можем озвучить или написать в описании. Такой вот у нас сегодня осмотр. С вами был трубочист Алекс, команда и сыновья. Все, молодцы, что нас смотрите. До новых встреч, пока.